Здравствуйте, меня зовут Станислав Матюшенко, я руководитель отдела веб-разработок компании SEO Studio. Сегодня мы поговорим о юзабилити. Только что Юра сделал замечательный доклад о том, как это все мерить. А сейчас я расскажу, что меряется и как это влияет на конверсии. О чем мы сегодня поговорим? Мы поговорим о юзабилити, о дизайне, о технических проблемах сайтов и о том, как это все влияет на конверсии. Что такое юзабилити? Кто знает определение, что такое юзабилити? Поднимите руку. Что такое юзабилити? Что-что? Не совсем так. Еще варианты. Юзабилити Userbility uh, на самом деле это степень удобства uh, пользования сайтом. Ну, не только сайта, но, вообще, но в данном случае мы говорим о сайте. То есть это uh, какая-то степень, которая может быть маленькая, может быть средняя, может быть высокая. Итак, что значительной частью влияет на удобство пользования сайтом? То есть какая цель сайта и какая цель бизнеса, который этот сайт представляет. Цель бизнеса, который этот сайт представляет, в основном, это получить новых заказчиков, получить новых клиентов. В соответствии с этим мы поговорим о телефонах на сайте, о формах регистрации и обратной связи, о списках товаров, больше для интернет-магазинов, и о корзине. Итак, телефоны на сайте. На сегодняшний день от 60 до 80% заказов в интернет-магазинах осуществляются с помощью телефонного звонка. Кнопка «Добавить в корзину» или кноп... «Купить» — прекрасная кнопка, отличная кнопка, которая замечательно измеряется с помощью Google Analytics, но на сегодняшний день 60-80% через звонки. Распространенная ошибка, которая влияет на получение нового клиента на сайте — это отсутствие кода города рядом с номером телефона. Особенно это актуально для э, не киевских сайтов. Почему? Э, если вы заходите на сайт, на, на интернет-магазин и хотите совершить заказ, э, вы звоните. И э, в какой-то момент вы понимаете, что интернет-магазин находится не в Киеве или не во Львове, а в Донецке, или в Днепропетровске, или в Одессе. Учитывая то, что сегодня э, значительная часть э, городов миллионников имеет семизначные номера, то размещение кода города на сайте э, э, рядом с телефоном дает пользователю э, понимание привязки этого гор, этого сайта, этого интернет-магазина к его городу. И соответственно, если э, вы звоните из Львова в Донецкий интернет-магазин, то вы совершите в Донецком интернет-магазине э, с меньшей степенью вероятности покупки, чем в Львовском интернет-магазине. Поэтому э, для того, чтобы э, увеличить э, количество звонков именно целевых, ставьте код города рядом с номером телефона. Размещайте э, на сайте кнопку Перезвоните мне. Далеко не все э, интернет-магазины работают круглосуточно, и э, далеко, не все, э, могут, э, а, а, далеко не все пользователи ходят по интернет-магазинам в рабочее время. И э, многие понимают, что э, нужно хотя бы оставить какое-то сообщение о себе, если пользователь не хочет регистрироваться, не хочет заполнять э, форму, не хочет нажимать кнопку Купить, он э, нажмет Перезвоните мне, оставит свой номер телефона. И на следующий день, если он заполнен в 3 часа ночи, будет ожидать вашего звонка. Поэтому размещайте рядом с номером своего телефона кнопочку «Перезвоните мне», которая при нажатии открывает небольшую форму с именем и телефоном, которую заполнить несложно, но вы получите дополнительные контакты. Это все влияет на получение контактов, на получение новых клиентов, соответственно, на увеличение конверсии из посетителей в покупателей. Поговорим немножко о формах регистрации на сайте. Очень большая проблема э, многих магазинов, многих сайтов – это громадная форма регистрации с огромным количеством обязательных полей, которые э, отсекают очень много пользователей. Просто э, когда смотришь статистику э, сайта через Google Analytics и смотришь э, воронку продаж, видно, что на форме регистрации отсекается ну, значительная часть, больше половины, наверное, посетителей, которые уже положили товар в корзину. Почему? Потому что у пользователя нет сейчас 10 минут свободного времени, чтобы посидеть, запомнить, заполнить, заполнить всю форму, вспомнить, когда он родился, вспомнить, не дай бог, еще паспортные данные свои, если вы это требуете, и заполнить это все до конца. у э, форм э, существуют такие проблемы огромное количество обязательных полей э, давайте пользователю возможность совершить покупку без регистрации подумайте насколько важно вам собрать э, информацию о пользователе и сколько она вам будет стоить если пользователь э, этот не совершит у вас покупку если э, ваши маркетологи или э, руководство требуют все же собирать хоть какую-то информацию о ваших покупателях, о ваших пользователях, то давайте э, пользователю несколько путей э, движения, несколько путей развития дальнейших событий. Как пример, можно э, показать э, так, э, такую форму. Есть возможность совершить быструю покупку. Для этого достаточно ввести номер телефона и э, свое имя. В любом случае менеджер интернет-магазина э, связывается с покупателем для того, чтобы уточнить детали заказа. Вот этих вот данных, контактное лицо имя и телефон вполне достаточно для того, чтобы связаться, уточнить детали, записать адрес, об, обсудить форму оплаты и форму доставки. Тут же э, на этой страничке можно давать э, пользователю, если у указатель есть время, возможность зарегистрироваться или войти как э, постоянному покупателю. То есть давайте возможность выбора. Поговорим о списках товаров. У многих магазинов, у многих сайтов встречается ситуация, когда список товаров находится ниже линии сгиба экрана. То есть не попадает в первый экран пользователя. Особенно это актуально стало последние пару лет когда э, все больше и больше людей начинают пользоваться ноутбуками и ноутбуками с широкоформатными экранами, где, э, в, в отличие от стандартных мониторов, э, высота достаточно ограничена. И поэтому э, списки товаров могут не попадать в первый экран. Делайте так, чтобы э, список товара хотя бы частично попадал в первый экран, чтобы хотя бы было видно, что дальше нужно прокрутить и что там будет спи полный список товаров. А то э, встречаются ситуация, когда половину экрана занимает шапка, э, вторую половину экрана занимает акционный баннер, а списка товаров в первом экране не видно вообще. В э, списке товаров э, часто грешат. Э, не, э, недогруженностью краткой информации. Что я имею в виду? Краткая информация о товаре. Когда есть фотография, есть краткое описание товара, краткие его технические характеристики, буквально несколько строчек, 2-3 не больше. Кнопка купить, цена кнопка купить. Бывает, что этих нескольких строчек, которые позволят пользователю нескольких строчек описания или технических характеристик которые позволят пользователю э, принять то решение, которое э, повлияет, э, при, принять э, решение о покупке или не покупке, или даже о заходе или не заходе на э, полную информацию о товаре. Это, его не хватает. И в то же время э, встречается перегруженность краткой информации, когда э, в, крат в списке товаров краткую информацию э, пытаются впихнуть абсолютно все характеристики ноутбука или всех характеристики фотоаппаратов, или практически полное описание товара. Это, когда пользователь видит громадное полотно текста, или огромное количество цифр и характеристик в обратном товаре, он просто путается. Он пойдет в другой магазин и совершит заказ там. Соответственно, показатель конверсии из посетителя покупателя на вашем интернет-магазине будет падать. Корзина. Достаточно большое отсечение э, посетителей и непревращение не их в покупателей происходит именно в корзине. Почему? Э, корзина ⁇ это то место, в котором ни в коем случае нельзя отвлекать пользователя от заветной кнопки ⁇ Оформить заказ ⁇ Почему в э, корзине не должно быть рекламы? Не должно быть э, новостей, не должно быть ссылок на внешние сайты, ничто не должно уводить пользователя с страницы корзины. Максимум, что можно разместить в корзине, это э, ниже линии сгиба экрана список э, аксессуаров к данному товару, чтобы пользователь э, нажал кнопку ⁇ Оформить заказ ⁇ Потому что если вы в корзине разместите меню, если вы в корзине разместите э, рекламные баннеры, пользователь... Э, решил бы решил купить ноутбук за 1500 долларов, но увидел рекламный баннер в мышке за 150 гривен, он ушел на мышку, его, и вот потом что-то отвлекло, заплакал ребенок или там, позвонили с работы, он не совершил у вас заказ. Поэтому э, постарайтесь максимально ограничить влияние, э, наличие внешней ненужной информации в корзине. Сложность оформления заказа, когда пользователя заставляют пройти десяток, то и полтора десятка, в принципе, ненужных шагов для того, чтобы наконец-таки совершить заказ. Это очень четко перекликается с тем, что я говорил про форму оформления. Дизайн сайта. Дизайн сайта напрямую влияет на увеличение или на уменьшение конверсии, превращения из посетителя в покупателя. Если сайт красивый, если сайт удобный, то пользователь останется на нем, пользователь будет по нему ходить, пользователь будет совершать у вас покупки. Если же дизайн сайта некрасивый, то пользователь зашел, ему не понравилось, он ушел. Как пример могу привести такой вот дизайн сайта. Да, компания занимается бассейнами. Возникает ли у вас ассоциация с тем, что компания занимается бассейнами? Надувает хорошо. Что-то? Надувает хорошо. Д Доверие к компании сразу падает. Или пример. Компания занимается элитной итальянской мебелью. Вы, э Ощущаете ли вы совпадение дизайна с тем, чем занимается компания? Что-то я сомневаюсь. Технические проблемы на сайте. Технические проблемы э, напрямую влияют на э, конверсию. У нас была ситуация, когда э, мы смотрели просто видео с веб-визора, когда пользователь ходит по сайту, заходит на страничку, оформляет заказ ему не отрабатывает кнопка добавить добавить в корзину. Хорошо, пользователь попался настойчивый. Нажимаете еще раз, кнопка сработала. Отлично, товар добавлен в корзину. Пользователь заходит в корзину, все заполняет поля, нажимает кнопку отправить запрос. Ему у него что-то не ну, что-то не срабатывает, видимо браузер глюканул где-то. Ему э, показывается эта же страничка, но с, пол, но с полностью пустыми полями. Вот, э, поля не, не заполнены. И просто видно, как э, мышка вот пользователя была вот здесь, вот этот курсор, и вот такое движение. Тох, клик, все, пользователь э, закрыл окно, пользователь ушел с сайта, не получил э, товар, и интернет-магазин не получил свой заказ. Поэтому э, обязательно э, проверяйте сайты на кросс-браузерность. Э, да, э, все браузеры отображают по-разному шрифты, все браузеры отображают по-разному цвета. Э, это такое дело, это, э, это мелочи. Самое главное, чтобы э, сайты в разных браузерах, как минимум последних пару лет э, давности, там, включая интернет Explorer 7, к сожалению, э, корректно работали, чтобы везде отрабатывались формы, чтобы везде э, все работало и э, корректно заполнялось. Отсутствие хлебных крошек на сайте. Ну, часто пользователь не помнит о наличии кнопки назад в браузере, а пользуется хлебными крошками, чтобы вернуться на предыдущую страничку. Поэтому это достаточно важный элемент, в том числе и внутренние перелинковки сайта, о чем говорили ребята до меня. Поэтому обязательно следите за тем, чтобы на сайте были хлебные крошки. Иногда встречается э, наличие SEO-текста, который необходим для того, чтобы поисковая система признала страничку релевантной, э, наличие SEO-текста над списком товаров или над карточкой товара. Из-за чего это происходит? Это в основном происходит от криворукости э, э, тех, кто или оптимизирует, или разрабатывает сайт. Э, э, на самом деле э, поисковая система считает, что текст наиболее интересная для нее информация должна находиться как можно выше к, в коде к началу сайта, к началу кода. Но ничто не мешает э, поместить сайт, э, текст в коде выше, э, но визуально отправить его ниже карточки товара, ниже списка товаров. Поэтому следите за тем, чтобы SEO-текст у вас э, не был полотном и не занимал весь экран пользователя выше э, того товара, что вы хотите продать. Поговорим немножко о тестировании. Поиграем сейчас примерно в такую же игру, как играл с вами Юра Васильев. Обязательно нужно проверять то решение, которое вы применяете на сайте. Обязательно нужно тестировать, какая кнопка купить в корзину будет лучше отрабатывать, будет приводить вам больше покупателей. Какая фотография э, будет э, качественнее превращать из посетителя, превращать посетителя в покупателя? Проверять нужно все решения, которые вы принимаете на своем сайте. Как пример. Есть две одинаковые странички. Они ничем не отличаются только фоном фотографии. На белом фоне и на черном. Одна, э, один кроссовок, ну, одна, не знаю, макасин по одной цене все одинаково, абсолютно, только цвет, фотографии, цвет фона фотографии разный. Как вы думаете, где, откуда, с какой странички была выше конверсия? С белым фоном или с черным? Белое черная черное, белое и черное. Примерно пополам мнения разделились, да? Ну, это просто скриншот. Я, наверное, не совсем удачно сделал. Но так вот, у черной увеличение конверсии было на 39 процентов. Поэтому примите то, что вы не сможете сами определить, что лучше сработает: синяя кнопка корзины или красная добавить в корзину или купить. Все решения нужно проверять и тестировать. Какие есть инструменты отслеживания, э, увеличения или уменьшения конверсии? Э, и что э, они, помог, что они делают? Тут, впрочем, Ю Юра перед мной уже достаточно много про это рассказал. Самый, пожалуй, важный и главный инструмент — это Google Analytics. Но если вы занимаетесь тестированием, то он э, идет в связке с э, Website Optimizer. Website Optimizer как раз позволяет проводить такие АБ-тестирования, и э, Google Analytics тогда показывает вам, э, как, э, какая страничка лучше сработала. Яндекс Метрика и Вебвизр. Вебвизор на сегодняшний день, э, пару лет, год назад, по-моему, его купил Яндекс. И на сегодняшний день веб-визор э, встроен в Яндекс. Я, правда, не помню условия использования. Надо тратить 150 долларов на... 6000 рублей, да? 6000 рублей на Яндекс.Директ, uh, чтобы пользоваться веб-визором. Но uh, иногда оно того стоит. Просто было вот, прекрасное, красивое шоу. Когда кнопка вышка пользо uh, пользователя отсюда ушла сюда и нажала кнопку закрыть. Ну, из рекомендованной литературы тут я точно повторюсь с, с Юрием. Это про, uh, добавим правда, сюда одну книжку. Проектирование прибыльных веб-сайтов, но это из той же серии, что и «Добавьте в корзину» и «Повышение эффективности интернет-рекламы». Ну и, естественно, какое же э, отслеживание конверсии без э, веб-аналитики? Книга «Веб-аналитика 2.0» Риана Шипошака. Обязательно к прочтению, если вы собираетесь измерять конверсии на своем сайте. Спасибо за внимание. Илья, пожалуйста. Пожалуйста, запытание питание, да, Меніслав. Не знаю, може так е, е, значить, питання стосується того, що ніде в вашій презентації не послідковувалося про неї колтуеш і е, якраз е, використання його в дизайні і Ну, ваші презентації по цьому питанні. Знаете, Call to Action очень хорошая и интересная штука, но только перед тем, как применять хотя бы это, это, это действие, добавьте корзину, позвоните нам, обязательно свяжитесь с нами. Нужно как минимум избавиться от тех проблем, которые я описал на сайте. Спасибо. Телефон, а сколько у вас вот, обычно конверсий на магазинах, с которыми вы работаете? Какова обычная конверсия в посетителей в покупателей? Средняя, Средняя температура по больнице, включая морозы и крематорий, а это от 0,6 до 0,9% для интернет-магазинов. Я а не могу рассказать данную информацию, спасибо. Как вы приходить Я не рекламирую компанию, я рассказываю... У нас есть примеры, когда с 7% повышалось конверсия до 15%. Но это очень нишево и нужно зафиксировать. Купить... Скажите, пожалуйста, вы мне анализировали, если, допустим, интернет-магазин, то в нет вообще. Человек оформляет заказ, сразу попадает там. Ну, есть, нажимает кнопку купить попадает на страницу оформления там будет две строчки и все то есть, соответственно он не может там, несколько купить разных товаров просто количество заказа может быть разным то есть есть какая-то разница эффективный и неэффективный если пользователь может купить только один товар после зафики вашего магазина то в таком случае корзина это лишний шаг который пользователь должен совершить если он покупает у вас скажем только один раз в жизни часы за 20 тысяч долларов, то э, избавившись от корзины, вы на один шаг его приблизили к совершению покупки. Вот. Но в то же, в то же время э, достаточно часто пользователи используют корзину э, не как э, промежуточный шаг между списком товаров, там или карточкой товара и оформлением заказа, а как э, для того, чтобы добавить э, товары в так сказать избранные. Он накидал, накидал, накидал в корзину походил по магазину, потом зашел в персонал, ага, это мне надо, без этого я обойдусь, и вот это вот можно убрать. То есть это такой себе список избранного, можно сказать. Это Вопрос в категории детали. Это, это опция «Перезвоните мне». Нет ли какой-то статистики, как часто ее используют? Ее, ее используют. По крайней мере, в нашей компании мы регулярно получаем запросы на обратные звонки. 上次不答应你吗？